крутится, вертится. Время перемалывает все, мелится. Ощущение, что кто-то целится. Мы все стараемся, но слабо верится. Прости, не сегодня, Зак. Дело не в том, что у меня чуть одинокий байк. И другой есть байк. Я, если честно, очень-очень пьяный байк. Что давай, если что я наберу. В тексте, в песнях, которые еще официально не выпущены, это не считается. Ну да, да. Они, кстати, тоже не знают. Вот, так что это мы с вами поняли, взаимозатупили. Думаешь? Мне кажется, ты взаимо с собой затупил. Они же не знали изначально. Мне можно чуть-чуть ответственности скинуть там моих слушателей? Словосно, типа, да. Ну, ебать вы подвели, пиздец. Фу! Давайте вы хоть раз не нам фу, а друг другу повернитесь. Фу! Прям друг к другу. Ебать мы... Да. Ебать. И супер идея. Хоть раз ты слышал, чтобы на концертах кричали не артистам, а типа сами себе. Ебать, мы хуйня! Ебать, мы хуйня! Ебать, мы хуйня! Ебать, мы хуйня! Ребят, ну это на самом деле, я опровергаю эту информацию, вы лучшие. Спасибо тебе. Но для ачивки это было клево. Спасибо. Ну и тогда традиционное уже предисловие перед этой песней. В общем, тут это. Это заметил я тут как-то и кое-кто, кое-кого. Это, кстати, было такое шоу. Да. По-настоящему. Ну да. Ну, в общем-то, и мы там все подсняли, и все куда-то засэмплировали.